не просто так говорят, что нужно отдыхать иногда. Тут я соглашусь, потому что, короче, надо показывать. Думаю, надо, отпилить профиль. Думаю, нахер очки, вон же они, вон висят. Вот, думаю, это самое. Думаю, отпилю сейчас по шурику, мне тут снять сантиметр. Снял, блядь. Просто в руках нахуй разлетелся. Хорошо, она в блокировку ушла просто. Короче, это пиздец это. Я не знаю, что мне сказать по этому поводу. Короче, вы сами все поняли.